Всем привет! Вы на канале Самоделки.нет, и сегодня мы вместе с вами будем разбираться с такой наболевшей проблемой у водителей. Это пискуны. Пискун — это такая штука, которая появляется после замены колодок. Вроде как бы поменяли колодки, новые поставили, все хорошо. Едете, и через какое-то время они начинают у вас при торможении пищать. Что это такое? Как с этим бороться? Попробую вам рассказать. А виновником этого видео стала такая же проблема у меня. После замены колодок у меня появились пискуны. Сейчас буду рассказывать, как их убрать. Итак, для начала снимаем колесо и добираемся до колодок. Вывешиваем машину, снимаем колесо. Так, снимаем скобу суппорта и достаем колодки. Я зачищу немного скобу. Итак, разберемся. Писк — это высокочастотные вибрации, которые в основном это вот здесь, все прилегающие части колодок. От этого идет писк. Во-вторых, писк может быть некоторые производители, но здесь ставят такую железочку, которая в случае износа колодок информирует своим писком о том, что колодки пора менять. Но так как у нас колодки новые, писк может быть по двум причинам. Либо плохое качество колодок, значит, это и есть места трения колодок, из-за которых если не поможет, будем менять колодки на другие. Я купил колодки другой фирмы. И посмотрим, что у нас больше получится.
Так, итак, многие еще ставят противоскрипные пластины, либо ставят, либо они идут уже в комплекте с колодками. На этих колодках у меня нету противоскрипных пластин. Новые колодки, которые я купил, на них есть. Сейчас покажу. Всегда, прежде чем ставить какую-то новую запчасть, нужно убедиться, что они одинаковые, как минимум, по длине. Берем смазку. С помощью вот этой смазки, как раз смазка для саппортов, мы будем пытаться устранить скрип. Болты обработаем медной смазкой. Так, теперь все стыки колодок будем тоже смазывать вот этой смазкой.
Вот так легко и быстро мы избавились от пискунов в нашей тормозной системе. И на этом я с вами прощаюсь. И хотел бы сказать, правильно ухаживайте за своей тормозной системой. Любите свои автомобили. Всем спасибо. Всем пока. Подписывайтесь, ставьте лайки, пишите комментарии.